Лёша, какая находчивость! Ты даже текст подать не можешь. А кто, я? Ты, ну вот скажи, например, шла Саша по шоссе и сосала сушку. Да легко. Шла девка по обочине, хлебом тесно напихала, халует. А сейчас мы с вами поделимся первым впечатлением, полученного от города Якутска. Значит, с вокзала подходим мы к автобусной остановке и видим. Проезд стоит 10 рублей, а на душе стало так приятно, потому что... Красноярск на десятке ловко умещается, Ведь у каждого в кармане часть Сибири моей. Россия! Моя Россия! Аля, не бери его. А потом подходим к автобусу, заходим в него, и там... Кондуктор! Кондуктор! А он такой за руля. Что? А сейчас вернемся к началу Олимпиады. Итак, дорогие олимпийцы, перед вами самая сложная задача. За первые 10 дней мы должны заработать одну золотую, две серебряных и три бронзовых медали. да, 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 да. еще месте земли на Шанхае Воровали два мудреца, но теплым солнечным, Берут. не дождливым днем они не смогли своровать. Почему? а Сильвана и Сарава, ответ! Отдаваясь другой проект, попасть КВН. Привет! Здравствуйте! Я бы хотел играть в КВН! невероятно. Давайте для начала посмотрим на ваше актерское мастерство. Итак, вы на самокате. Ну, неплохо. Вы на скейте. Вы на воздушном шаре. праздник День Защитника Отечества. Итак, 23 февраля в тюрьме. О, здорово, Сиплэй. Ну, здорово. Тебе тут открыточка есть. От кого? От Хромова. Да? И чего там? Счастье любви долгих лет жизни. А сейчас представьте. 16 век аптека. ЗНАХАРЬ, Что? А у нас есть? Нет. Что? Количество есть? Скажи громче, я не слышу! только в глаза мне посмотри, Илюшенька. Илюша! Да ты никак на войну собрался? Да! Защита нужна! А на кого пойдешь, то А хотя не важно. Тебе какие? где в пачке три или двенадцать? А давай все! Страна-то большая, и врагов у нее много. Случай на дорогу! Я Иван, Иванов. Ваши документики. Иванов а? говорит, дорогой, вы совсем не похож. Слушай, давай договоримся. Я твоим родным не буду говорить, как ты себя на работе называешь. Ты документы не проси. Ваши документики. Слушай, дорогой, а давай станцуем, а? Поеду. Ваши документики. Настырные милиционеры в Иркутске. Ну, Странно. Впервые вижу, Таджик с пропиской. Еще и маркером. Так, да. почему лотовое стекло затонировано больше норм? Извините, не знал. Не знал? С тебя штраф пять тысяч. Эй, давай четыре. Пять. Хотелось бы сказать, уважаемые жюри, если вам на четвертухе вдруг станет плохо, и вы будете кричать, врача, врача, Знаете, нас может не оказаться рядом, так что помните ваше здоровье, ваши ваши в ваших руках. На